слов, простое слово «мама». И нету слов дороже, чем оно. В этом слове наше счастье, наша жизнь и красота. Мама, мамочка родная, вот что свято навсегда. Что для птиц, скажите, надо? Солнце, небо, зелень сада. А для моря? Берега. А для лыж? Для лыж снега. Ну а мне скажу я прямо, чтоб была со мной мама! Свой праздник мы посвящаем вам. Все, чем живем, начинается с мамы. Пусть ваши лица устоят только от улыбок, а руки от пышных букетов цветов. Пусть ваши дети будут послушны, а мужья внимательны. Пусть всегда ваш домашний очаг всегда украшает уют, достаток, любовь и счастье. День матери — праздник совсем молодой, но все ему рады сердечно. Все, кто рожден под счастливой звездой, любовью живут бесконечной. Дорогие мамы, сегодня мы пригласили вас на праздник, посвященный вам. Той, кто жизнь дарует и тепло, но чаще напеве колыбельном. Той, кто все пени беспредельным достиг, лелеет, ставит на крыло. Сделать на свете мы многое сможем, глубинных морских и космических тоже. В тундре придем и к пустыням горячим, даже погоду переиначим. Делки дорог, жизни немало, спросим себя, ну а где их начало? Вот он ответ, правильный самый. Все, чем живем, начинается с мамы. Получишь, чтобы пальмы подросли и берёзки.
улыбаешься с улыбкой, его никогда не напишут с ошибкой. Шепни его тихо, скажи его громко, заветное слово любого ребенка. Есть три святыни, три имени в мире, кому вечно перед ними склонять. Великая хлеб, дорогое отчизна. И третье бессмертию подобное мать. Дать детям жизнь и вырастить людьми. Отдать любовь, все помыслы свои, здоровье, силы, душу в них вложить. Быть матерью не значит лишь родить. Святой и благородный — это труд, но мамы благодарности не ждут. Им дорого взаимопонимание и трогает любое к ним внимание. Согреет планету Земля, даже солнце, когда летят к нашим мамам. Что жизнь дала съему, любящим тебя. Мы поклонимся вам до земли, принимайте от нас поздравления. Вы храните в ладонях своих наше детство, дай Бог вам терпение. Маме можно без стыда дать медаль, герой труда. Все дела не счесть, даже некогда присесть. И готовить, и стирать, на ночь сказку прочитать. А потом с большой охотой ходит мама на работу. Нет, без мамы не прожить нам. Мам, желаем тебе мы, родная, здоровья, теплых дней, добра. И знай, ты нам нужна такая, как солнце луч, как воздух, как вода. Мы желаем мамам нашим никогда не унывать, с каждым годом быть все краше и поменьше нас ругать. Спасибо за вашу заботу и ласку, за добрую жизнь, что семье отдана. За первую песню, за первую сказку, за годы тревоги, за ночи без сна. Мы поздно у вас включаем порою, снежок на висках, паутинку у глаз. Спасибо вам, мамы. Спасибо большое за все, что вы сделали в жизни для нас. Планета, не ведут печаль и грусть.
Знаете, спасибо, ребята, за эти песни, за ваши умения. Развивайте, пойте и радуйте нас почаще. Было выступление. Дорогие мамочки, ваши дети вас поздравили с наступающим Днем Матери. И все те слова теплые, которые они сказали, пусть они все сбудутся, потому что они были сказаны от души. И, конечно, сегодня Международный мужской день. Мы поздравляем всех присутствующих пап, всем желаем здоровья, добра, мира. На этом наше собрание общее школьное заканчивается. Вас ждут классы, собрание по классам. Всего всем доброго.